В Зимнем театре сегодня вечером показали спектакль «Метель» по повести Александра Пушкина. Сегодня в программе Зимнего фестиваля искусств Юрия Башмета в Сочи был детский день. Хотя постановка отличалась от привычного театрального действия, а в партере оказались в основном взрослые люди. Звучала только живая музыка Георгия Свиридова, написанная специально к повести великого русского поэта, и живое слово, которое доносили до зрителя артисты. Наши любовники были в переписке. Мы дышать не можем. А воля жестоких родителей препятствует нашему благополучию, то нельзя ли нам обойтись без нее? Разумеется, что эта счастливая мысль пришла сперва в голову молодому человеку. И которая весьма понравилась романическому воображению Марии Гавриловны. Не потерять чистоту и поэтичность пушкинского текста, при этом сохранив трогательность музыки Свиридова и создать синтез актерской игры и музыкального звучания. Основные задачи, которые ставили перед собой режиссер-постановщик Алексей Дубровский и актеры Василий Бычкарев, Марий Марк, Константин Юдаев и Игорь Петренко, который отметил, что рад приезжать в Сочи и участвовать в фестивале. Как только слышишь Сочи, сразу душа начинает улыбаться. Если я еще вчера был в Санкт-Петербурге, у меня там проходят съемки, блокада Ленинграда, холодно, телогрейки и так далее, то здесь тепло. А то, что еще это фестиваль Юрия Абрамовича Башмета, которому удалось, мне кажется, собрать такой срез нашего сегодняшнего современного искусства, потому что здесь есть и классические произведения, и джазовые исполнители, и чтецкие выступления, и спектакль, и, в общем, мне кажется, это универсальный, уникальный фестиваль, и, конечно, большая радость и честь в нем принимать участие. Сопровождал сегодняшнюю постановку Всероссийский юношеский симфонический оркестр под управлением Николая Циммана. Ну а уже завтра в программе «Этнический вечер», который представят артисты из Индии.